Здесь собираются по решению Криворожского Евромайдана граждане для того, чтобы официально, открыто нашей власти вручить наши требования. Сегодня утром мы завезли уведомления лично Вилкулу и Малеренко разными отдельными письмами с просьбой выйти к людям, пообщаться и получить прямо в руки наши требования. Основное и главное требование это отставка, досрочная отставка мэра и э, Криворожской э, рады. Дальше требования на время выбора новой власти, нового главы, нового совета, включение в работу исполкомов и постоянных действующих комиссий представителей общественности, представителей Майдана, мораторий на приватизацию коммунальной собственности, на тендерные какие-то операции с целью уберечь Остатки бюджета, чтобы в панике, когда сейчас они пытаются все рассовать, что еще можно, чтобы хоть что-то сохранить в бюджете города. Э -э особое внимание. Мы просим предоставить, обеспечить предоставление прямого эфира на э, ТРК Рудана для э, озвучивания требований Майдана. Мы требуем заменить руководство коммунальных средств массовой газеты «Червоный герник» и ТРК Рудана э, и назначить главных редакторов, согласованных э, с Криворожским Майданом. И еще одно требование. Мы э, требуем... Немедленно рассмотреть э, вопрос о э, сносе памятников Ленина. Потому что на данный момент это уже просто э, угроза жизни людей, потому что началось противостояние. И только потому что власть действовала в этом вопросе. Мы обратились э, с этим вопросом еще 15 декабря, ничего не было сделано. Э, совершенно точно, что в день сноса памятника Ленина звонили лично вербицкому и просили осуществить какие-то действия снять увести этот памятник чтобы не допустить того что произошло власть бездействовала поэтому вот это требование тоже включено в наши в наши условия потому что это на данный момент очень актуально именно для жителей города хотим сегодня высказать и продемонстрировать что в кривом роге тоже не безразличные живут люди к сегодняшним событиям, которые происходят у нас в государстве, уже произошли даже. И очень многие, и почти весь город, я думаю, скорбит и скорбил о том, что произошло у нас в стране в эти ближайшие две недели. Сколько погибло людей, ни в чем не повинных, в результате того, что этот режим во главе с бывшим президентом Януковичем, держал в неведении и не предоставлял необходимой информации нашему народу о своих действиях и планах. Поэтому сегодня народ не вышел из-за того, что все были в хорошей, прекрасной шоколадной жизни. И им было скучно выходить на эти Майданы и выходить сюда. Народ вышел, в конце концов, чтобы сегодня, я так думаю, законы работали и были для всех равны, чтобы в конце концов была справедливость, чтобы не было коррумпированных структур, которыми сегодня управляет власть, потому что равны должны быть все перед законом, начиная от дворника, заканчивая президентом. Поэтому сегодня мирное собрание э, не байдужих, будем так. Казати украинскую мовою, криворожан, которые, в принципе, хотят выразить свои мнения, подготовить резолюцию и направить эту резолюцию местным властям, чтобы в конце концов власть повернулась лицом к народу и была, и слушала этот народ. Моя позиция, что надо власть менять, потому что она у нас не заслуживает быть на этом месте майдан должен стоять до тех пор пока мы не поменяем городскую власть которая есть власть на местах все решает в киеве это хорошо но местную тоже надо менять коренным образом и, и кроме того нам надо э, майдану собираться еще для того чтобы координировать э, информацию и по предстоящим завтрашнего дня официально уже выборам президента нового. И, кроме того, Майдан должен координировать действия с Майданами в Днепропетровске и в Киеве обязательно, потому что власть быстро портится, это скоропортящийся продукт, это мы же знаем. И Майдан должен контролировать нашу власть, как центральную, так и на местах

Які виражали своє бажання жити в демократичній державі, встановлення обставин та винуватців кривавої трагедії ще попереду? Відповідальність за кров мирних громадян будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Відповідальність за цю трагедію цілком лежить на партії, яка була правлячою на той момент Партії регіонів та її лідер, експрезидентові України Януковичу. Находячись на посаді міського голови міста Кривого Рогу, Вілку всебічно підтримував діяльність злочинного уряду, особисто екс-президента України Януковича, а також з депутатами від партії ліонів та комуністичної партії, вимагав від екс президента Віктора Януковича силового розгону мирних акцій протесту, що привело до кровопролиття та загибелі наших співвітчизників. В місті всебічно працюють корупційні схеми. Чиниться тиск на опозиційні сили. За час перебування на посаді міського голови міста Кривого Рогу вівкола однокруто проводилися конкурси та тендери. Непрозоро працюють засоби масової інформації, червоний гірник та «ТРК Рудана, які перетворилися на рекламні платформи для партії Ріоні. Майже всі приміщення, що знаходяться в комунальній власності міста, здані в оренду з подальшим викупом членам партії Ріоні. Тому ми рішуче вимагаємо. до припинения по внуважу мискового головы Юрия Винкула шляхом его добровольной отмолвы от від посады. Вы согласны? ми Мы тоже осуждаем то, что произошло в Украине. И, вы отловили. И когда вы решения, тогда везде, вот можете поднять эти решения, они есть в интернете, везде красной строкой что согласно действующему законодательству. Понимаете, никто, посмотрите, в интернете это есть, если надо, я покажу что я вам сейчас скажу, если захотите услышать, услышите. Если не захотите, значит, не сконтируйте, потому что туда не услышат. Значит, да, что я предлагаю? Я предлагаю, чтобы, мы тоже за то, чтобы конструктивно по деловому и нормально решать вопросы. Но что вы... Дайте сказать. Дайте сказать. Значит, сейчас, я, я договорю. Я договорю, а там уже так услышали или не услышали. Значит, мы тоже заинтересованы в том, чтобы в нашем городе была стабильность, чтобы город развивался. Давайте, как предложение, Соберите, вот каждый от своей э, как, э, организации да, или от своей партии, соберите представителя. И пусть эти люди, но это будет 8-10 человек, мы будем слышать, что они говорят и что говорят. Они от вашего имени будут вот говорить. Мы готовы вместе с ними разбирать вопросы, смотреть эти вопросы. Если работу всех подразделений, которые обеспечивают жизнедеятельность всех объектов города. Что было понятно. Для начала. Я сегодня встречался с группой ваших представителей. Вот этот товарищ был у меня. И сегодня я услышал от него очень хорошую фразу. Что все, что мы с вами хотим с делать, мы хотим все делать в законном русском. необходимо сделать в я председатель Организации Литеранов ВДВ города Кривороги. С сегодняшнего дня я не член партии регионов и не член фракции партии регионов. Я представляю партию Кривороги. в Вообще, организация попросила остаться меня в горсовете, пока еще в горсовете, для того, чтобы представлять ее интерес, интересы дереворожских громад. Мне стесняться и стыдиться нечего. Напишите заявление тогда. Вот возьмите, напишите заявление. Мы уйдем. Значит, мы сейчас раньше зашли к вам, вы видели, да? Потом мы приняли решение, Афганская организация вышла все туда, все представители районов, всех районов города. Здесь вот здесь есть, здесь присущие и на мы. Значит, мы провели совещание перед этим и приняли такую резолюцию. Я вам сейчас начитаю. Кому-то понравится, кому-то нет. Но это принадлежит нашей афганской организации. Мы чтим память тех, кто погиб на Майдане с обеих сторон. И клемим позором Януковича и его приспешников. Криворовская городская организация не поддержит ни одну из партий, кроме своей партии, партии ветеранов Афганистана. Знамена вы здесь видите. Но члены организации имеют право персонально идти с тем, с кем они хотят, но не под имени организации. Только от имени организации должна действовать организация. Что мы сейчас и делаем. Мы делаем что? Все, чтобы в городе не было экстремизма, захвата зданий, поджогов и мародерства. То, что делается сейчас, я переговорил с ребятами из Солоно-Франковска, сейчас они уже там собираются, вот, потому что... Пацанова, который грабит магазины, и все, это никому не нравится. Поэтому сейчас они там соорганизовываются, и афганцы наши, и, и другие жители. Вот. И, с, и буквально я еще часа полтора назад говорил то же самое с львом. Там мои и бойцы, и все остальные. То есть это одно мнение. Предлагаем создать в каждом районе дружины самообороны на период нормализации обстановки. Задача патрулировать районы и предотвращение хулиганства. Это наши афганские милиции. На ругаве у дружинников должна быть повязка УСВА. Поэтому, если увидите в повязке, написано Украинский союз террор Афганистана, УСВА, это наши дружины, которые будут патрулировать и следить за порядком. Поставить в известность. Не просить, а поставить в известность. Органы власти, обязать работников, милиции, оказывать всестороннюю помощь. Дружинник, местным властям просит выделить автотранспорт для патрулирования. Мы поддерживаем досрочные выборы, как Верховную Раду, так и местный совет, как этот требует Совет Майдана и большинство граждан на это время. Но если они пойдут, пройдут конституционным путем, при соблюдении всех норм закона и в первую очередь конституции, которую сейчас мы подтвердили. Мы требуем привлечь к ответственности лиц, виновных в коррупционных скандалах, разграбления бюджета страны и города. Это основа нашей наших...